Ты говоришь, что в моих венах течет северный ветер, пусть я младший тебе по плечо. Я твой на свете самый страшный и губительный шторм. На всей планете не найдешь ты утешения в другом. Любовь не сказка многочисленных книг, она опасна, я согласна с тобой. Вместе в тупик, вместе на рабство, коль напрасно моя жертва. Так что ж, закон негласный разрешает тебе взять в руки нож.